Всем привет! Вы на канале Факел Сердца и расклад на тему неожиданно на пороге. Кто неожиданно на пороге или что неожиданно на пороге у вас? Какие радости, какие удивления? Назовите, пожалуйста, ваше имя и ни о чем не думайте. Я благодарю вас за лайки, за комментарии, за подписку, за добрые, теплые ваши пожелания. Огромное вам спасибо и желаю вам в миллион раз больше того, что желаете вы мне. Рада, что вы слышите вашу информацию, резонируют, проигрываются определенные события. Помним, расклад общий, берем только то, что откликается в вашем сердце. Также вы можете посмотреть видео в плейлистах на определенную тематику или следующее видео. Желательно смотреть от начала и до конца. Итак, смотрим, что или кто неожиданно на пороге появится, проявится. Неожиданно на пороге у вас проявится активность нового человека. Абсолютно новые начинания, новые проекты, они дадут вам переполох. Но это будет приятный переполох. Здесь могут быть хлопоты, связанные с тем, что это может быть, вы узнаете, услышите о том, что кто-то собирается замуж или женится, кто-то, кто младше вас из родственников. И также вы можете услышать детский голос или же будете хлопотать радостно с ребенком. Здесь имеется в виду, когда вы творите творческий прорыв, творческие дела, творческое сотрудничество с ребенком или с младшим поколением. Дети. Или же вы будете заняты в сфере того, что погружает вас. Это может быть творческие какие-то начинания или же вот что-то, что зажигает ваше сердце, но это является абсолютно новым. Новым, но вы в этом деле будете смелы или первопроходцем, или для вас это будет абсолютно новое направление. Здесь идет информация, что на вашем пороге мужчина, незнакомец, с которым у вас будет диалог. Здесь диалог будет на построение отношений. То есть кто-то из вас познакомится с совершенно новым человеком. Возможно, между вами будет разница. Но несмотря на эту разницу, у вас будет вспышка любви. Но вспышку я первично вижу у противоположной стороны. Вы зажжетесь позже. Потому что здесь идет информация, что вы будете думать о том, что это уйдет быстро или пройдет и ни к чему не приведет. Но здесь однозначно у кого-то знакомство как раз-таки будет развиваться достаточно быстро, что это приведет к свадебному переполоху в вашей семье. Здесь идет информация о том, что вы получите письмо, звонок, или у вас будет вот какое-то построение отношений, что приведет в дальнейшем к нечто большему. Здесь встреча, знакомство с человеком по каким-то новым делам, новым вопросам, над тем, над чем вы сейчас хлопочете. Здесь может быть такое, что кто-то ищет, допустим, загородный дом или недвижимость, или движимое имущество, или думает о том, как активизировать свою деятельность, или как улучшить финансовое благополучие, заработки, трудоустройство. То есть у каждого свои хлопоты, дела. И вот на
на данном фоне у вас будет абсолютно новое знакомство. Но этот незнакомец вам принесет продвижение ваших дел и станет вам большой поддержкой. Вот такой у нас расклад. Пишите, пожалуйста, вашу обратную связь и до скорых встреч!